И всем привет, дорогие зрители и подписчики моего канала. С вами я, мистер Плей, со мной сегодня... Денис Комуков. И сегодня мы будем играть на Скайварсе на карте Бич. Я наконец-то купила прыгу на третьего. О да. Это блаженство. О. Мы рядом. А, вижу, вижу. Короче, да, вот штаны мне попались, Что тебе попалось все что, нормально. У что? тебя есть лук? Нет, я пока еще не, не нашла его. Мне надо лук. У меня есть 7 стрел. У меня есть один алмазик, есть 9 стрел. Алмаз? Алма нет. Да, у тебя скайп, есть у железный что? меч попался. Прикольно. О, у меня два алмаза. Два? И лук. О, ко надо... мне строится. Тебе надо грудак. О, он упал. Не, грудак не надо, у меня есть. Кольчужный. Да, у меня есть. Ну хорошо. Стой, я строюсь к тебе. Давай, стройся, я пока мне салмазный меч скрафчу. Фу, блин. Как ты упал из мира? Выпал, то есть. Не знаю. Ну блин, ну что ты такой неаккуратный, а? Я да игры сама пока что. Я ТП а Я тебя вижу. Ты ТП шнул сюда. Да, наблюдай. Ага. Читак, а? Он тебя убил? Да. Читак. Он сейчас железника забьет этим луком. Да. Кого-то. Все, его убили. С да. него столько? Алмазный меч с него выпал. Так это мой алмазный меч. Жаль. Ему повезло, ну, спасибо, спасибо да подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. А с вами был Мистер Плей. Со мной кто сегодня был? Денис Холмуков. До свидания. Ладно, всем пока.